Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Рангейминг, и у меня за этих 5 дней такие появились, можно так сказать, некоторые люди, которые, просто против типа того, чтобы я снимал и так далее, и так далее. Но, ребята, я буду снимать. Конечно, я понимаю, что я не достигнул высот, но мне это просто нравится. И все. Кстати, за 5 дней мое видео то набрало 100 просмотров. Для меня это даже очень хорошо. Чтобы еще лайков было много. Было вообще шикарно. Так, давайте поищем карту. Skyward, серьезно? Беги. Так, попробуем. Хотя всего лишь на 10 человечков. Лайков больше. А так, всем меньше нравится. Ну да ладно. Поплевать. Посмотрим, заценим, может, карту. Так. Так. Воу-воу-воу. Мангар. Что это? Что это за хрень? Ребят, походу меня маленько подзабаговало. Потому что я немножко ни хрена не понял вообще, что тут за фигня творится. Ладно, давайте на другой карте сохранем. Зайдем на... Стоп, я вспомнил, там была... Что-то как-то по 4 человека как-то сходно все. Хотя Чика там... Понятно. Если бы. Вот, но я не могу почему-то... Сейчас вы увидите, сейчас... Маленько не понял. Ну она должна, наверное, против вас. А тут вообще другие карты, которые, Так. Ладно. Вот сейчас попробую зайти. Кстати, стало меньше дизов у этой карты, так что может что убрали. Говорят, сейчас онлайн почти 400 человек. Так что смотрю, join сервер. Звуки. Join сервер.
ладно, блядь, я прям это не знал, что я один опять окажусь. Просто, блядь, мне прям это везет. Мне прям это везет прям. Там. Так. Где тут? Ну, давайте вот сюда, наверное. Хотя, ну не, скучно. Давайте по что? Бля, уже несколько минут. Короче, пауза. Так, все. Я прихожу сейчас, ребята. Только одну катку сыграну, а потом, может, завтра, а может, выпущу видосик. Так. Давай. Я просто ни хера, ну ладно. Я даже не понял, что тут произошло. Ой, игра пошла. Да мать твой. Ладно, давайте на фоне, ну не знаю, чего-нибудь такого просто. На фоне парочки видео Clash Royale. Давайте-ка это смотрим. Фу, бля. Короче, поболтаем. Одним словом. В общем, видео будут выходить теперь, ну, где-то так через день. Так что, ребята, если может, ну, смотря у меня набирается по 3, может даже по 4, я точно не смотрел, лайка, и по 2-3 дизлайк, так что 50 на 50. Так что как-то так. Давайте на фоне этого я вам расскажу, что может быть, я еще сниму видосик по Майнкрафту. Скоро. Возможно, даже сегодня. Но это надо еще будет уточнить. Так что, ребята, я просто не говорю. Так что сегодня узнаете. Если выйдет видосик, то значит выйдет. Теперь просто наблюдаем за игрой.
Кстати, забыл сказать вам, сегодня, может быть, скоро... Да я уже об этом говорил. Ладно, короче, через день, может, два, я буду с другом снимать. Может, где-то так в пятницу или когда-нибудь... Да, где-то в пятницу. А может, и в четверг. Так что, ребята, все пока и, может, всем удачи.